Добрый день, дорогие друзья, меня зовут Анатолий, и вместе с вами сегодня я хотел бы коснуться такой темы, как кашель и его лечение безмедикаментозное. Прежде всего, кашель – это резкий выдох ртом из-за проблем с дыханием, и кашель – это частое явление, по крайней мере, у каждого человека в течение жизни хотя бы один раз он встречается. И острые респираторные заболевания, туберкулез, бронхит, грипп, плеврит, синусит, отит. Есть сердечный кашель причиной. И острый кашель – это вариант до 2 недель, а хронический – это более 2 месяцев. Поэтому как только кашель начинается, при первых же симптомах надо распознать, какой из группы заболеваний он может принадлежать. И часто это бывает начальная фаза острого бронхита, и тогда можно постараться без медикаментов вылечить свои бронхи, легкие, и чтобы кашель отступил. И что же для этого надо делать? Прежде всего, сроком от 1 до 5 дней надо полностью поголодать на воде. В воду добавлять грейпфруктовый сок, лимонный или мандариновый, и пить воду каждый час, хотя бы полстакана горячей, достаточно горячей воды. Затем необходимо делать каждый час от 5 до 10 минут дыхательные упражнения, причем интенсивно. Это медленный глубокий вдох носом и плавный выдох ртом. Это частое быстрое дыхание носом от 10 до 15 секунд. И, наконец, это задержки дыхания. От 10 секунд мы поднимаемся до 15, 20, 25 и 30 секунд. И также опускаемся 25, 20, 15, 10. Кроме того, на срок от 1 до 2 месяцев стоит отказаться от всех мясных продуктов и молочных, потому что микроорганизмы на них благоприятно размножаются. Затем важно сходить в сауну и хорошенько прогреться, поделать там тоже дыхательное упражнение. Духовная сторона – это молитвы. Молитва о прощении, о восстановлении, об исцелении. И, как я уже сказал, кроме питья, тоже обильного, необходимо прием трав, отвар трав, и они следующие: ромашка, мать и мачеха, чабрец, имбирь, солодка и шалфей. И пить эту траву, отвар этих трав, можно 3 раза в день до еды за полчаса. Порассуждайте на эту тему, кашель. А я желаю вам Божьей милости и благодати. До свидания.